Если вы планируете приобрести вертикальный пылесос, спешу вас обрадовать и немного огорчить. В моем случае это Xiaomi средней цены. Думаю, что плюс-минус они все одинаковые. Меня подкупила его компактность и отсутствие проводов. А использовать я его хотела исключительно против волос и крошек на ковре, для чистки входного коврика и пыли по углам квартиры. В комплекте две насадки, ими можно хорошо почистить плинтус и плохо почистить диван. Короче, пылесос справляется с данной работой на 7 из 10. В меру мощный, легкий, для наших 45 квадратов сойдет. Но для содержания чистоты в 2- или 3-комнатных квартирах данная покупка будет полной шляпой.